Это первая покраска в два цвета моих дисков. Ранее они были оранжевые. И вот мы начинаем шкурить диски. На данный момент они будут выглядеть так. Диски после отшлифовки выглядят именно так. Всем привет! День второй. Подготавливаем колеса под покраску, заклеиваем ненужные места. Оставляем только необходимые места для покраски. Они выглядят так, в заклеенном состоянии. Решил попробовать полностью не заклеивать колесо. Посмотрим, что получится. Нанесем первый грунт. Начинаем наносить первый слой краски, а также второй и третий. Один цвет. И вот я покрасил диски одним зеленым цветом. Вот что получилось. После будут диски прокрашиваться вторым цветом. И получится диски двухцветного вида. Снимаем малярный скотч, те места, которые нам необходимо было закрыть от покраски второго цвета.
Итак, смотрим, что получилось. Вот они, два цвета. Так будут все четыре колеса. Для того, чтобы убрать эти неровности по краям, сделаю обводку аккуратно. И вот что получилось. Смотрим. Лак, дабы уберечь покрытие от механических воздействий. И вот что получилось после нанесения лака. Поверхность стала вся глянцевая. Отражать полностью все блики. В общем, супер. Что можно сказать? Посмотрим, как будет смотреться на машине. Но это будет чуть позже.